Смотрите, временно взяли полуавтомат, стиральную машину. У нас нету подключения. Слава богу, есть слив, вывод воды, все есть. Смотрите, как я сейчас сделаю подключение воды через садовый пистолет. Я купила вот такую вот шланг для подвода воды для стиральной машины. У меня там на 3/4 выход. Вот такой переходник, тоже 3/4 на 3/4 резьбовой, для вот этого штуцера, для быстросъема с резьбой. И на него, соответственно, одену пистолет. И вот таким боком у меня вода никогда не надо будет ее отключать, подключать. Будет работать через пистолет, будем заливать в стиральную машину. Осталось только подключить розетки, которых у нас нет. Чем сейчас я и займусь быстренько, а потом все покажу.